Исход 14:15. «И сказал Господь Моисею, что ты вопиешь ко мне? Скажи сынам Израилевым, чтобы они шли». Аминь. Amém. É o texto que diz sobre os filhos de Israel que marchem, não é isso? Sim, pastor. Muito bem. O texto que nós lemos aqui, meus irmãos, ele mostra o momento da saída do povo do Egito. Текст, который мы прочитали, он показывает момент исхода Израиля из Египта. Após mais de 400 anos, agora tinha chegado o momento da saída. Прошло более 400 лет, а теперь наступил момент исхода, выхода из Египта. Mas os textos do Velho Testamento, eles não são simplesmente uma história. Но тексты Ветхого Завета, они не просто история. A Bíblia, ela não é simplesmente uma história árida, sem vida. И Библия это не просто история, написанная и не имеющая жизни какой. É bom entendermos todos que o Velho Testamento é uma sombra daquilo que seria a realidade do Novo Testamento. Важно, чтобы мы понимали, что Ветхий Завет является тенью того, что открывается и говорится в Новом Завете. Assim, portanto, esse texto, ele aponta profeticamente para os nossos dias. Поэтому текст, который мы прочитали с вами, он пророчески указывает на наши дни, в которые мы живем. Então, aquilo que o povo de Israel viveu no passado, agora profeticamente se reflete sobre a igreja. То, чем жил израильский народ в прошлом, оно пророчески отражает жизнь церкви сегодня. E é bom notarmos que ali aconteceram duas ordens da parte do Senhor. И важно отметить, что в то время от Господа пришло два указания. A primeira ordem foi diretamente para Faraó. И первое указание, оно было направлено к самому фараону. E a ordem do Senhor para ele era: deixa ir o meu povo. И оно было следующим: «Отпусти народ мой». Veja, irmãos, não foi um pedido. Deus não estava pedindo, ele estava ordenando. И Бог здесь не просит, а Он приказывает. E ele sabia que Faraó ia lutar para segurar o povo no Egito. И Господь знал, что фараон он будет стремиться удержать народ, не отпустить его. Porque era comum naquela época, quando um povo dominava o outro, ele escravizava aquele outro povo. Потому что в те времена это было принято, что тот народ, который был сильнее другого народа, он его брал в рабство. Mas o mais importante de entender é que o momento da saída, no projeto de Deus, o momento da saída era aquele. Но важно понять, что в пророческом плане Господа момент выхода или исхода, он был именно этим моментом. E porque Faraó endureceu o coração, Deus começou a fazer vários sinais mostrando o momento da saída. И так как фараон, он ожесточил сердце свое, Господь начал показывать разные знамения, чтобы подтвердить, показать этот момент пророческий. Os irmãos podem ler depois os textos do livro de Êxodo, que os irmãos vão ver vários sinais, várias pragas que caíram sobre o Egito. И читая книгу «Исход», вы сможете увидеть ряд вот этих вот знамений, да, или казней, которые пришли на Египет. Mas eu não quero me estender muito aqui na mensagem, então eu só vou me referir a um sinal apenas. И чтобы не говорить долго сегодня, я только об одном знамении расскажу об этом из E этих. foi aquele momento onde as trevas caíram sobre o Egito, causando uma noite que eles nunca tinham visto. Это знамение тьмы, которое сошло на Египет, и это была такая тьма, которой не было раньше никогда в Египте. A Bíblia diz, inclusive, que as trevas eram tão densas que você podia tocar nas trevas. Библия говорит, что тьма была настолько плотная, что ее можно было касаться ее, она была как бы прикасаема.
Os irmãos estão percebendo com clareza que essas mesmas trevas caíram sobre o mundo hoje, И вы также понимаете, что эта же самая тьма сегодня пришла на мир. porque nós vivemos isso. Nós vivemos no meio de uma noite espiritual que se abateu sobre o mundo. И мы сегодня видим это, что вот эта духовная тьма, эта ночь духовная, она пришла на ночь, на мир, она поразила мир. Mas eu creio que já temos falado isso constantemente aqui nestes cultos para os irmãos de São Marcão. Но я верю, что мы уже периодически говорили об этом, постоянно говорим об этом здесь с вами. E naquele momento da noite, muito semelhante ao de hoje, onde o mundo está perdido sem saber para onde vai, Deus deu uma orientação. И в это время тьмы, которое похоже на сегодняшнее время тьмы, где мир не знает, куда идти, он потерян, Бог дает одно указание, одно руководство. E a orientação é que eles pegassem um cordeiro, sacrificassem o cordeiro e passassem o sangue do cordeiro nas portas. И указание было, чтобы народ Божий взял агнца, заколол его и его кровью помазал двери своих домов. Porque os sinais que tinham acontecido antes era somente para preparar o povo. Потому что знамения, которые были до этого, они происходили только для того, чтобы подготовить народ к выходу. Mas o sangue não. O sangue era definitivamente para tirar o povo do Egito. Но кровь нет, кровь, она была дана для того, чтобы достать их из Египта, вывести их из Египта. Assim como hoje, tem muitos sinais que estão acontecendo para preparar a igreja para o arrebatamento. Сегодня также мы видим многие знамения, которые происходят для того, чтобы церковь была подготовлена. Mas quem vai tirar definitivamente a igreja do mundo é o poder do sangue de Jesus e do Espírito Santo. Но именно то, что сможет изъять народ Божий, церковь, поднять ее из этого мира, это сила крови Иисуса, сила Духа Святого. Muitas pessoas às vezes perguntam: por que que o Senhor não revelou o sangue do Cordeiro antes? Некоторые люди спрашивают, почему Господь не открыл о крови Иисуса раньше, давно не открывал? Por que que o Senhor não revelou o poder do sangue do Cordeiro lá no primeiro ano da escravidão? Почему Господь в Египте, когда народ был, на первый год их нахождения там не открыл о крови Агнца? Os irmãos sabem por quê? И вы знаете почему? É porque o sangue é para sair, o sangue é para libertar. Потому что кровь, она для того, чтобы выйти, для того, чтобы освободить. De nada ia adiantar passar o sangue do Cordeiro e continuar escravo por 400 anos. Нет смысла применить кровь Агнца и оставаться в рабстве еще 400 лет. O sangue de Jesus, ele nos liberta das mãos de Faraó. Кровь Иисуса, она освобождает нас из рук фараона. Quando nós clamamos pelo sangue de Jesus, o nosso adversário não põe mais as mãos em nós. Когда мы взываем о крови Господа Иисуса, враг, он больше не может свои руки простереть к нам, Por, касаться i- нас. por isso que o sangue foi para aquele momento final. Поэтому кровь, она предназначалась для того финального момента. Então, para as pragas que caíram no Egito, para o Egito foram juízo, Итак, те казни, которые пришли на Египет, для них это были суды. mas para Israel não foi juízo, para Israel foi libertação. Но для Израиля нет, это не был суд, это было освобождение. As coisas que estão acontecendo hoje nos nossos dias para o mundo é juízo, И вещи, которые проходят сегодня в мире, они для мира являются судами. mas para a igreja é salvação. Но для церкви это спасение. Então, a ordem de Deus, a primeira ordem, Deus cumpriu literalmente: deixa o meu povo ir. Итак, первое указание Господа, оно было исполнено буквально, когда Господь сказал: «Отпусти народ мой». E naquela noite o anjo do Senhor passou no Egito, feriu os primogênitos e Faraó não conseguiu mais segurar o povo.
И в ту ночь ангел смерти прошел и умертвил первенцев, и фараон уже больше не смог удерживать народ Божий. Faraó não pôde deter o povo e Deus tirou o povo dele do Egito. Louvado seja o Senhor. Фараон больше не мог препятствовать народу, и Бог забрал народ из Египта, вывел его, да будь прославлено имя Господне. Então, o povo saiu depois de 400 anos de escravidão e caminhou no deserto. Итак, народ вышел после 400-летия рабства и начал идти по пустыне. A orientação do Senhor é que eles caminhassem caminho de 3 dias. И указание Господа было, чтобы они шли дорогу 3 дней, 3 дня. Vejam, não podia ser caminho de um dia, nem 2 dias, tinha que ser 3 dias. Обратите внимание, нельзя было идти в дорогу 1 день или 2 дня, а именно нужно было идти дорогу 3 дня. Mas logo eles se depararam com um grande problema, porque eles ficaram de frente para o Mar Vermelho. И вскоре они столкнулись с большой трудностью, потому что перед ними оказалось Красное море. Eles não conseguiam passar pelo mar. Они не могли пройти через море. E aos lados, de um lado e de outro, haviam montanhas. А с других, по краям у них, их окружали также горы E deserto. и пустыня. E atrás deles vinha o maior exército do mundo, que era o exército de Faraó. А сзади их настигало самое большое войско того времени в мире, это войско фараона. Então eles estavam totalmente cercados, não tinha saída. То есть они были полностью в тупике, в ловушке, не было никакого выхода. Nós hoje, como igreja, muitas vezes nós nos sentimos assim. И сегодня мы, как церковь, очень часто чувствуем подобное. Porque o Senhor já nos tirou do Egito, já nos tirou do mundo. Потому что Господь уже забрал нас, вывел из Египта, из мира этого. Mas no meio dessa nossa caminhada da igreja, nós às vezes nos deparamos ou nós enfrentamos problemas que nos cercam. Но в tечение этого пути мы, как церковь, иногда встречаемся с такими проблемами, которые как нас в ловушку захватывают, окружают нас. Mas eu gostaria de mostrar aos irmãos que tem um lado que o adversário não consegue fechar. Но я хотел обратить внимание, братьев и сестер, что есть один путь или одна сторона выхода, который враг не может закрыть. Que é o lado de cima. Это верх, вверх. E a salvação para o povo naquele dia veio de cima para baixo. И спасение, оно приходит для народа Божьего сверху вниз. Por isso veio a segunda ordem do Senhor. Поэтому пришло второе указание от Господа. Diga ao povo que marche. Diga Скажи, aos filhos de Israel que marchem. скажи сынам Израилем, чтобы они шли. Porque aquilo que era impossível para Moisés fazer, que era abrir o mar, Deus ia fazer. Потому что то, что казалось невозможным для Моисея, как открыть море, Бог, Он хотел это сделать, хотел открыть море. Meus irmãos, me permitam chamar a atenção dos irmãos para o seguinte: do Egito nós já saímos. И я хотел бы обратить внимание ваше, что из Египта мы уже вышли. Agora nós temos que atravessar o Mar Vermelho. И сейчас нам нужно проходить это Красное море. Nesse momento, nós temos que estar completamente dependentes da ação do Espírito Santo no nosso meio. И в это время нам нужно быть полностью зависимыми от управления, руководства Духа Святого среди нас. Porque, semelhantemente ao povo de Israel, a nossa salvação, ela vem de cima. Потому что так же, как и для Израиля, для нас наше избавление и спасение, оно приходит свыше. As nossas soluções para as nossas vidas, para os nossos problemas, elas vêm do céu para nós. Наши решения для наших проблем, они приходят с небес для нас. Por isso que a ordem do Senhor é clara para a igreja hoje. Diga ao meu povo que marche.
Поэтому указание Господа для своей церкви сегодня, оно очень ясно. Скажи моему народу, чтобы он шел, чтобы они шли. Nós não podemos voltar. И мы не можем вернуться. Nós não temos essa alternativa de voltar para o mundo. У нас нет этой альтернативы или варианта вернуться в мир. Nós temos que ir em frente para a nossa salvação. Нам нужно идти только вперед за E, нашим de- e, спасением. Deus, e Deus vai abrir o mar vermelho. И Бог, Он откроет Красное море. É uma decisão de fé. Это решение веры. Agora, meus irmãos, a igreja é fiel. Ou ela vai crer no Senhor, ou ela vai ficar na religião. И сегодня церковь, или она будет верить в Господа, или она останется в религии. Caminho de um dia é Jesus na cruz, o cristianismo. Путь одного дня– это Иисус на кресте, это в христианстве. Caminho de 2 dias é assim, não, eu sou evangélico, mas eu não creio no Espírito Santo. Путь 2 дней– это я евангельский христианин, но я не верю в Духа Святого. Mas o caminho de 3 dias é crer num Jesus que ressuscitou e está vivo. Но путь 3 дней– это то, что я верю в Господа Иисуса, и то, что Он воскрес, и Он жив сейчас. É onde nós encontramos os dons espirituais. Это где мы находим духовные дары, É o batismo com o Espírito Santo. крещение Духа Святого, É a palavra revelada. открытое Слово. É Deus falando claramente com a sua igreja. И Бог говорит ясно к церкви своей. É Jesus se revelando todos os dias. И Иисус открывается каждый день церкви. Isso é muito mais do que ser cristão. Это намного больше, чем просто быть христианином. É mais do que ser evangélico. Больше, чем быть просто евангельским христианином. Por isso que é caminho de 3 dias. Поэтому есть путь 3 дней. Meus queridos, nós já Возлюбленные. chegamos até aqui. Мы уже дошли до этого момента, Não podemos parar. и мы не можем остановиться. É preciso atravessar o mar. Нужно пройти море. É preciso crer que aquilo que é impossível para mim, para os irmãos, Deus vai fazer. Нужно верить в то, что невозможно мне или братьям, сестрам, Бог может сделать. Porque Deus queria que o povo fizesse uma festa no deserto. Потому что Бог хотел, чтобы народ совершил праздник Господу в пустыне. A ordem do Senhor era: deixa o meu povo ir para que faça uma festa no deserto. Указание Господа: отпусти народ мой, чтобы он совершил мне праздник в пустыне. Os nossos cultos, cada culto nosso é uma festa. И каждое наше служение – это праздник. Esse culto hoje na igreja de São Marcão é uma festa que se chama salvação. И это собрание, служение в церкви Самарканда – это праздник, который называется спасение. Porque este culto é para glorificar o Senhor. Потому что это богослужение для прославления Господа. Não é para agradar religioso, nem pastor, nem líder. É para glorificar o Senhor. Нет, не чтобы прославить там лидера или пастора, но именно поблагодарить и прославить Господа. Nós temos que fazer da nossa vida uma И festa de glorificação. это то, что нам нужно делать в наших жизнях. Праздник прославления Господу. Deus não quer uma igreja que parou, que se estabilizou. Господь не хочет церковь, которая остановилась и как бы стабилизировалась в своей остановке. Isso, que se acostumou com o mundo, que se acomodou, que está deitada. Как бы которая уже успокоилась, которая привыкла, уже с миром там тоже заигрывает. Diga ao meu povo que marche. Господь говорит: скажи народу моему, чтобы он шел. O momento é um momento de exercitar a fé. И сейчас это момент применять, совершать веру, De crer no Senhor. верить в Господа, De viver aos pés dele. жить у ног Его, De depender da ação do Espírito Santo. быть зависимыми от действия Духа Святого. E a palavra diz, terminando, a palavra diz que Moisés estendeu a vara e o mar abriu.
И слово говорит, что Моисей простер руку свою с жезлом, и море открылось. Aquilo que Moisés achava que era impossível, Deus fez. То, что Моисей думал невозможно, Бог сделал это. Simplesmente porque Deus ordenou. Просто потому, что Бог приказал это. E eu vou terminar essa breve mensagem fazendo aos irmãos de São Marcão um apelo. И я хотел, завершая это слово, призвать, сделать такой призыв братьям и сестрам в Самарканде. Vamos em frente. Давайте будем впереди. Faça da sua vida uma festa de salvação. Сделай в своей жизни праздник спасения. Faça da sua vida um motivo de glorificação ao nome do Senhor Jesus. Сделай свою жизнь мотивом прославления и радости Господу. Porque foi para isso que ele te tirou do mundo. Потому что именно для этого Он изъял тебя, Он вывел из мира тебя. Foi para isso que ele te livrou das mãos de Faraó. Именно для этого Он избавил тебя от рук фараона Pelo poder do sangue de Jesus. силою крови Господа Иисуса. Diga ao meu povo que marche. Скажи народу моему, чтоб он шел. Deus abençoe cada família aqui representada. Да благословит Господь всех и каждую семью, которая здесь представлена. Volto a palavra ao pastor Zafar. Передаю слово пастору Зафару. Amém. Может быть, были dуховные дары пастору? Pode ser os irmãos tiveram os dons espirituais. De uma visão. Eu via no clamor que uma senhora, ela estava com o pé machucado, assim, de uma torção. Ela caminhou por um caminho de pedras e ela torceu o pé. E ela está no culto, nesse culto aqui hoje. Eu vi que ela estava porque um anjo vinha. Oh, perdão, Fábio, desculpa. Было показано сестра во время первой молитвы, которая шла по пути, которая была каменистая, и она вывихнула ногу свою. Мгм. O anjo então chegava e passava uma pomada no tornozelo dessa senhora. И пришел ангел в этот момент, и он ей как бы мазь такую намазал на ногу. Além da pomada, aquela faixa, sabe, Fábio? Aquela faixa que põe para. Мгм. E aí ele envolvia ali o tornozelo dela com a faixa também para imobilizar. Да, и также был такой бинт намотан для того, чтобы как бы стабилизировать, да, вот как эластичный бинт такой стабилизирует ногу, чтобы она заживала. E também o anjo dava a ela e também calçava ela com uma sandália com tiras de couro. И также у нее ela tinha sandália com... O anjo dava para ela да. sandália com tiras de couro. Tiras de couro, a sandália era feita, de tiras de couro. Мгм. И также ей были даны сандалии с такими с полосками из кожи сделаны. E essas tiras envolviam o pé dela de uma forma que dava firmeza no caminhar. И получается, вот они были сделаны так, что вот они охватывали ногу так хорошо, что она могла хорошо двигаться, хорошо идти по дороге, по пути. Плотно охватывали ее. Foi a visão. Obrigado. И видение закончилось. Eu entendo, Pablo, que o senhor está mostrando. Assim, às vezes nós temos algumas dificuldades na caminhada. Иногда у нас есть трудности в пути, в следовании. E o senhor, nesse culto especialmente, está cuidando de uma senhora, dando a ela condições de continuar a caminhada. И на этом служении Господь позаботился особенно об одной сестре, давая ей вот эти силы, ресурсы, кондицию дальше продолжать путь за Господом. Isso mesmo. Tem uma visão também, pastor Maurílio. Gilson, por favor. Также еще было видение. Eu vi na visão que chegava um anjo para a igreja de Samarcã.
Во время видения я видел, как ангел пришел в церковь e ele levava uma espécie de uma bacia cheia de uma semente preciosa. и он принес такую как бы емкость, в которой было очень много драгоценного семени, очень ценного семени, семян. Todos os irmãos se alegravam, mas em especial 4 irmãos И все братья и сестры обрадовались, и особенно были показаны quatro varões, quatro irmãos. Sim. Да, 4 брата были показаны особенно. Esses 4 irmãos diziam assim: que faremos com essa semente tão preciosa? И эти 4 брата задавались вопросом, что мы будем делать с этим таким драгоценным семенем. E o Senhor dizia para eles: alimentai-vos dela e semeai, porque ela vai germinar e dar fruto. И Господь ответил им: питайтесь сами и также засевайте этим семенем, потому что оно даст плод. E esses 4 irmãos diziam assim: Senhor, a terra está muito dura, mas segundo a tua palavra, obedeceremos. И тогда 4 брата ответили: Господь, но земля, она такая твердая, но по слову Твоему мы послушаемся. Isso foi a visão. И видение закончилось. Amém. Então, é muito claro, né? Todos já entenderam. Тоже очень ясное видение. Pastor Zafar, Все pajós. поняли, думаю. Пастор Зафар. Ну, то место, где мы живем, основная религия — это ислам. E nós vivemos no lugar onde a religião principal é islâmico, Islã, И может казаться, что это очень твердая земля. e nós poderíamos ver que essa terra está muito seca. Иногда мы можем говорить, что наши родственники, они как бы могут, их тяжело благовествовать. E podemos ver algumas dificuldades na evangelização dos nossos parentes, por exemplo. И Господь показывает, четырем братьям дает вот это семя благовестия и говорит, чтобы они, несмотря на тяжесть благовествования, чтобы они это сеяли. E o Senhor fala agora aos 4 irmãos que, apesar de todos esses obstáculos, eles semearam esse semente preciosa. Потому что семя, оно действительно драгоценное, оно необычное. Porque semente não é comum, esse semente tem muito valor, muito precioso. Там есть жизнь, Lá tem vida которую Бог вложил туда. que Deus colocou nessa semente. Если мы будем послушны Богу и сеять его, E se nós formos obedientes e semear, Бог позаботится о том, чтобы эти твердые земли, они смягчились. Deus fará esses terras secas e duras, terras frutíferas. Мы должны быть послушны и сеять, а Бог позаботится о том, чтобы эти семьи, они проросли и принесли плод. Sim, nós devemos ser obedientes e o Senhor, Deus, dá o frutífero fruto. У меня такое понимание. Eu tive esse entendimento da visão. Perfeito. Perfeitamente, pastor Zafar. Tá perfeito. Совершенно очень хорошо. Слава Богу, хорошо. И Аминь. прошу пастора Рикардо помолиться. Amém. Senhor, te louvamos por esta palavra que nos anima a continuar sempre caminhando, Senhor. Господь, прославляем Тебя за это слово, которое нас воодушевляет идти всегда за Тобой. A tua presença é real no meio do teu povo. За Твое реальное присутствие среди народа Твоего. E o Senhor tem dado toda a vitória. И что, Господь, Ты даешь всю необходимую победу народу. Te louvamos pela palavra revelada, pelo batismo com o Espírito Santo, Мы прославляем Тебя за открытое слово, за крещение Духом Святым, pelos dons espirituais e pela promessa que Jesus vai voltar. за духовные дары и за обещание, что Иисус, Он вернется. Adoramos, Senhor, porque é uma igreja que vive na revelação. Поклоняемся Тебе, потому что мы церковь, которая живет в откровении.
Senhor amado, continua conosco. Господь возлюбленный, продолжай быть с нами. Aceita o nosso culto, Senhor. Прими наше служение. Em teu nome dizemos que o grande amor de Deus, И во имя Твое мы говорим, что великая любовь Бога Отца, a graça gloriosa do Senhor Jesus чудесная благодать Господа Иисуса e a comunhão, a direção do Espírito Santo repouse sobre nós agora e para sempre. Amém. и общение и руководство Духа Святого да пребудет со всеми нами сейчас и во веки. Аминь.